Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я Галина. Я з України. Сьогодні у нас 4 березня. Так. І розглянемо з вами питання деякі. Ну, перше, чи будуть покарані ті, хто організував оце построєння на Дніпропетровщині? Будут покараны. Еще организовали. Тище организовали построение. Ну вот. Две карты. Все дозволенности и тупое упрямство. Так не должно было быть. Дорого заплатят за это. Будут покаранить. Невежество і вседозволеність. Над хлопцями. Будуть покарані. І дрон там літав. Бачили. Як спеціально. Так, чи закриють небо, та введуть війська в Україну Британія. Да. и стабильно такое решение да упорно постоянно и стабильно для облегчения страданий азарт и так да так это так так еще правда что россияне планируют запустить по украине 500 шахед правда, да? Тирания, подлость, важный выбор. Это так. ситуация. будут масштабные атаки россиян по украине? Будут еще масштабные атаки россиян? Они как показывают большие расходы и как потребность в помощи. И разногласия большие. Они. Да Заблуждение. Граф перевернулся. Нестабильно. Так. Чип ослаблять США, санкции для россиян, для России. че послаблять санкции для России, США. Ну, чуть-чуть, да. Але все равно бедственная ситуация и кризис. Чуть-чуть освободят. послабь. Так. Чи припинять допомогу США Україні? Чи припинять допомогу Україні, США? Как послабят трошки. Допомога, да, то будет, але я послабление. Нестабильно. Но все равно будет. Положительное развитие, хорошее предзнаменование и карта радости. А в этом что-то как уменьшат, что ли. Так, хорошо будет в ближайшем будущем замок на путина выгодная сделка проблемы разрыв разлаг. уже заморилась от него контроль за ним идет как спекуляции тяжеленько страхи есть плохие приметы как за ним наблюдают и карта жертвы это не это ниши по умеренности и Да, король. А рядом какой-то. Да, Буде. Еще один король. И страшный суд. Переход другое состояние. разорваны И потеря. Жертва, и потеря. Буде. Чуть-чуть пизнише По умеренности показала. А че Буде замок на Зеленского? В ближайшем будущем на Зеленського Володимира. Ну да, тоже. Так, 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 решение императора. У него такая защита мощная высших сил. Высших сил у Зеленського. Так постійно показують. Але сильный гнев и враг, враждебность, и азар такой есть, задумка такая. Але в него такая помощь и хорошие новости, и захист высших сил у Зеленського. На ньому защита. Может быть. Может быть. Хотя. Ничего не получится. Захист. Помощь. Захист высших сил. Так, Китай дает Украине армию. Вступився за Украину раптовый порятунок. Китай. Дай Украине в ар армию. Китай. Чуть-то так? Ну, какое-то предложение есть для освобождения, потому что тирания. но что-то сложненькое новые перспективы для точки опоры. Так замедленно по умеренности. Угу. Сейчас, помощь идет. Потому что критичный момент и горе для освобождения дома. Потому что терпение сверхмеры вот это, от этого дьявола для обрыва. Да. Как надежно. Да. Помечи Д. Так. Трамп заявив отаке, таке, що він єдиний президент, який, <кій> який не віддав Росії ніяких українських територій. Оце таке буде? Як він оце каже? Ніяких українських територій Росії. Це так буде? Що він заявляє? Ой. Все дьяволу обман и отрицательный ответ. Вот а он так заявляет. Лицемерие. Скрытая враждебность. Бедственная ситуация, кризис. Пустые слова. що він каже. Лицемериє і пусто. Так, просили подивитися Житомир і Житомирську область. Ой. Житомир. І Житомирську область. По обстрілам, по прильотам. Так, надо мені... довести это питание до конца все ж таки. Сейчас я Житомир подивлюсь. Житомир, что там по обстрелам, по прилетам в ближайшие дни? Так, проблемы. Проблемы, решение проблемы, решение решают колесница. Че ненадежно, э, болезненно, ненадежно, оправданное подозрение. Необходимость в охранных действиях. Несоблюдение данного слова. Тут что-то договор. Договор, чего все разрушения могут быть. Может быть и Житомир. И Житомирская область. Что там? Чекая по обстрелам, по прилетам. Ближайшие дни. Нестабильность еще. И плохие приметы. Невежество. Что-то потеря и печаль обережно. Житомирская область, еще оно подвешено. Враждебность, враждебность. И бедственная ситуация, кризис. Житомирская область, обережно. Так, все ж таки, что он там, той Трамп, каже. А все ж таки, отдадут России Хоч якусь територію українську. Чи прийдеться віддати? Азарт такий є. але перша карта пусто. Хорошие новости. освобождение и обрыв. Бачите, что показывает? И первая карта пусто. Чи виды тут спитала? Пусто. Пустые надежды, обрыв, освобождение, хорошие новости. Азар такой есть. Распад. Распад, распад. Чрезмерный энтузиазм. Сильно хочется. Разочарование будет. Пока подвешена. А вы хорошие новости и хорошее предзнаменование для нас. И король решающий. Король решает проблему. Подкосит это все. Вот этот ихний азарт скосит. Вот этот король настырный. Длительная бедственная ситуация. Дома. Дом по прямой. Дом. Не должны не должны хорошие новости хорошее признаменование и все король наш наш король решает эту проблему упорно и настырно длительная бедственная ситуация, а вот этот ихний азарт и чрезмерный энтузиазм вот скосит все таки ничего не получит пусто первая карта Пустіє мічти, ілюзії. Не навіть нечого дати. Я думаю, що він доб'ється. Вдасться Зеленському. Добитись. Гарантій безпеки. Щоб території, щоб цілісність України. Він доб'ється цього? Покажіть, пожалуйста. Так, що тут у нас? Ну, пока неуверенность, неприятная неожиданность. Долгие проблемы говорят. Тяжело ему. Большой скандал. Мстительные. Подвешено пока. Так, переход в другое состояние. Сейчас подивимся. Хлопцы помогают. И стабильность решения императора. Болезненно. Ну, по справедливости, говорят, будет. Вот карта справедливости. их должно быть? Ну, за кого перепугу отдавать? Через вот эти трудности, через удары, это так болезненно, подвешено все, скандал большой. Але будет по справедливости, что все. Вот. Стабильность решения императора. И по справедливости. Удачный случай. Подивимся. Поживем, побачим. Так, что я тут хотела еще подивиться. Ривне подивимся. Ривне по обстрелам, по прилетам. В ближайшие дни. Ривне и Ривненская область. Что там по прилетам, по ударам, азарт, азарт, суета, обманути. бесполезная суета, обманки надежды. Так, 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 иллюзии, хорошие перемены. Что э, тут? Ага. Вообще что-то может быть. Вообще что-то может быть, обережно. Какая-то тирания и карта смерти. Ось, ось карти. Так що обережно. Рівне і Рівненська область. І Кропивницький. І область Кіровоградська. Кропивницький. Що там? По прильотам, по ударам. Так, хороші новості. Перша карта. Ой, удар якийсь. Удар може бути Кропивницький. І область обережно. Вінницю, подивлюсь, Вінниця. Вінниця. Вінниця по прилетам, по ударам. Ой, прям перша. Сейчас, сейчас. Да нет, тут ничего. Тут ничего. Не, щось може может быть. Что-то может быть подвешено, но что-то Потому что, ну да, какой-то критичный момент и еще и... Что-то может какой-то прилет быть, виннице. Так, что э, там? Крым. Крым, подивимся. Какая там ситуация в Крыму? По ударам, по прилетам. Так, это разочарование. Трудное сражение. Там удары, прилеты, Крым. Там обережно. Трудное сражение и карта удары. Дьявол. И опять. Там что-то -та обережно. Загроза. Так и Полтава. Полтава. Полтавская область. Яка там ситуация? На ближайшие дни по прилетам. Нестабильно. Какая-то неудача. Так. Плохие приметы. Фу -фу -фу. неприятная неожиданность. Что-то может быть. Местительные. Ну так, карта не погана, но все равно обережно как раз неприятная неожиданность может случиться и харьков Харьков счетом на ближайшие дни враждебность так сложная ситуация сложная враждебность укрытие невежество. Так, Харьков. Решение проблемы. Выздоровление, хорошие перемены, как договор и дом по прямой, положительное развитие, прогресс. Но тут еще все, как говорят, укрытие, невежество. Сложно еще. Карта страхи. Вот хорошее предзнаменование. Длительная бедственная ситуация. Харьков, Харьков, Харьков вообще обережно. Ну вот идет освобождение и хорошее признаменование, и там пажи, хлопцы решение проблемы стабильность. Опять решение проблемы, как вознаграждение. Даже не перемены быть. И положительный результат чуть позднейшенько. А еще все удары. Удары, обстрелы. Харьковщина-Бережно. И что там Харьковская область. Бонечка, дай это я покажу? Уже просят тебя показать. Вот ты такой скромный стал. Сказал и нельзя. Харьковская область. Что там по прилетам, по ударам. Ой. Пустошение. Харьковская область. И удары. Там правда, что страшное дело. Гляньте. Угу проблемы еще. Необходимость в охранных действиях, укрытие. Так идет покровительство. И надежно хлопцы там защищают, держат. Им уже нужен отдых, восстановление энергии. Харьковская область, укрытие, еще удары. А ну дай мне его, я покажу. тебя просят показать. Мы, правда, не умывались вообще Так, на цьому, напевно, все пока. Іди, зайчик. Іди, мама покаже, Іди. Хлопчика хорошого. ось такого хлопчика хорошого. Ой, дивись туди, скажи. Доброго ранку вам. Я він ще сонний і не вмитий. Правда, вже покушав. Да, зайчик. Ось такий я став, большой. Уже большой. здоровий-здоровий вже став. Все, иди. Гуляй. Так. Все, на цьому зараз ми ще гороскоп зробимо. Пока до побачення. Миру та добра вам, гарного дня. Дякую вам за підтримку, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Пока до побачення.